Я хочу, чтобы никто не воевал. Никогда, нигде и ни за что. Чтобы землю и любил, и целовал, а не превращал ее в ничто. Ближний был всегда для нас родным, лишь его мы наделяли красотой, но и дальний пусть становится таким. Каждый человек для нас родной. Никаких существ не нужно убивать. Божья заповедь для всех землян одна. Если продолжать все кровью омывать, то заплатим мы за эту боль сполна. Вот тогда поймем мы наконец, что нет счастья в пролитой крови, что для бьющихся живых сердец ничего важнее нет любви.